Сегодня наступил тот самый день, когда захотелось сделать что-либо без помощи маленького помощника, поэтому ему были развязаны руки и дана полная воля действий. Так вот, вы можете заметить, что малыш поиграл мукой, добавил туда немного чая, луковой шелухи и виноградные ягоды. Я не расстраиваюсь и не впадаю в панику, а просто беру свой моющий пылесос и убираю весь этот бардак на полу за считанные минуты. Видео ускорено в 3 раза, но на самом деле весь этот бардак я убрала буквально за 2 минуты.